Рахмат. Жексенбаевна, да. В ходе поездки в Нарын мы встретились с этническими кыргызами, переселившимися в 2017 году в Нарынскую область из Афганистана. Появилось ряд вопросов по поводу ситуации с памирскими кыргызами. Приехала небольшая группа людей, этнических кыргызов, и мы не смогли им достойно создать условия на нашей земле. Всего 11 семей в количестве 50 человек. Основными проблемами для них сейчас является отсутствие постоянного места жительства и крова, а также отсутствие постоянной работы и получения гражданства Кыргызской республики. Изначально правительство решило привести детей для обучения. Вместе с детьми приехали их родители. Сейчас же уполномоченный орган в области миграции открещивается и сообщает, что мы никаких обязательств перед родителями не давали, а только лишь брали обязательства в части обучения детей, и они являются гражданами Афганистана. Но этнические кыргызы-кайрылманы имеют возможность получить гражданство в упрощенном порядке. В частности, прием их в гражданство Кыргызской республики осуществляется без предварительного выхода из гражданства другого государства на основании их письменного обращения о приеме в гражданство нашей страны. Целая госпрограмма существует. Что было в рамках этой программы сделано? Почему в течение 2 лет они не могут получить наше гражданство? Почему нельзя было согласованно решить вопрос, а все время их отпинывать в Бишкек? Мол, нужно вам гражданство, езжайте в Бишкек и оформляйте документы. Как человек может туда поехать, если элементарно средств нет, города не знает и не имеет правовых возможностей в целом? В итоге прошло 2 года. И в каком статусе они проживают, не интересует сейчас никого. Статья 18 полномочий органов местного самоуправления гласит: органы местного самоуправления в соответствии с земельным законодательством Кыргызской республики предоставляют кайрылманам земельные участки безвозмездное срочное пользование. Выделен ли хоть один земельный участок этим людям сегодня? Нет. Они скитаются по разным углам, а потоки гуманитарной помощи и помощи от неравнодушных граждан поступают. Государство даже тендер объявляло и покупало мебель и бытовую технику им. А может, их сначала жильем обеспечить нужно было? Адаптация и интеграция в местное сообщество данных лиц не была проведена ни уполномоченным органом по миграции, ни местной властью. Все на самотеке. А экс-отдельные члены правительства просто пропиарились тем, что привезли кыргызов с Памира, вот и все. И никто не мониторит и даже не интересуется их жизнью. Сейчас эти люди вынуждены выживать. Вообще ситуация с кайрылманами не должна рассматриваться только по ситуации с памирскими кыргызами. Она применима ко всем этническим кыргызам, живущим в Таджикистане, Узбекистане и других государствах. Что сегодня имеем мы? Гарантий для кайрылманов нет. Так зачем привезли их тогда? Уважаемый Ашибек Мойдунович, в рамках изложенного в целях принятия мер в разрешении данной ситуации прошу дать соответствующее поручение комитета о создании рабочей группы совместно с правительством. Правительству представить полную информацию по размещению оказанным социальным гарантиям этническим кыргызам и расходам из государственного бюджета и поступивших от доноров. Рахмат.